Всем привет, подписчики! Смотрите, вот метель, буран, снежный смерч. Капец, как мощно. А давайте на улицу выйдем, в самый эпицентр. Боже, вы посмотрите, как замело. Прикол, если он там вот сейчас смерч вот так вот закрутится в небеса. Это будет полная жесть. Нас тут просто Мончаровых 21/4, квартира 3 снесет. Нафиг. О, да. Ладно, подписчики, пока.